Ты встречал когда-нибудь людей, которым нравится осень? Вокруг все говорят, она холодная, серая и неприветливая. Но что, если дело совсем не в ней? Что, если мы просто разучились жить, теплом объятий согревать, с надеждой по течению плыть? Мы больше не хотим мечтать. Что, если серость дней обман, и осень вовсе ни при чем? Что, если ты решаешь сам быть солнцем, ветром или дождем?